В общем, Саньон Кайрон, 2.3 бензин, пробег 69 тысяч, можно сказать, еще не ездила машина. Приехал товарищ, говорит, замени мне помпу. Так как были характерные дребезжания, казалось, что помпа уже разваливается, был люфток на ней. Ну окей, поменяли помпу. Звук никуда не пропал. И за термостат рукой трогаешь, он прям характерно дает. Я давай слушать. Звук идет как с ГРМ, с цепи. Думаю, ну блин, наверное, что-то цепь растянулась. Хотя пробег маленький, цепь. Надо, чтобы растянуть, побольше поездить. В итоге что? Сняли натяжитель. Здесь стоит сбоку. Вытащили, поставили. По мануалу надо сначала вытащить натяжитель, раскрутить его, достать эту пружину, так сказать, завести его. Ну, мы его закрутили так. В итоге что получилось? Переднатяг цепи больше. Начали крутить. Туго крутится. Понять не можем, в чем дело. Но потом мануал изучили, поняли, в чем дело, что мы сделали не так. Все сделали правильно. И все равно у нас затягивает. Ну, в общем, цепь сильно натянулась. Момент мы этот сразу же исключили. Неправильной установкой натяжителя исключили момент того, что все-таки это не ГРМ. Потому что звук никуда не пропал. Так и все дребезжало. И по натяжителю, что еще там по мануалу пишут, нужно выставить мертвую точку, 20 градусов от мертвой точки получается. И чтобы вот этот распредвал, здесь мы открываем, смотрим, чтобы кулачок стоял вверх, он чуть-чуть левее стоит. Для чего это делается? Думали, что вдруг там метки что-то уйдут куда-то, ничего никуда не уйдет, не переживайте. Просто в таком положении цепь натягивается, и тогда натяжитель проще вкручивать. Но в итоге мы сделали все по мануалу, а цепь у нас так и натянута. И где-то мы подсмотрели, один человек просто доставал стопорное кольцо. В самом натяжителе там идет такой поршенек, пружинка. Вот этот поршенек вытаскиваешь, и там такое стопорное кольцо небольшое. Не могу найти, к сожалению, где-то уже выбросил, наверное. Вот мы его достали, и все у нас получилось. Сделали, обратно закрутили, все, теперь легко крутится. Но звук не ушел. Давай искать дальше. Что-то не ГРМ, не помпа. Сейчас попробую завести, показать. Вот характерный стук идет прямо вот здесь, долбит, термостат трогает. Ну и как слышно, как будто вот здесь в ГРМ теперь долбит. В общем, думали, что все уже ГРМ там приговорили, но так как мы с этим натяжителем неправильно поставили, его изначально натянули сильно цепь, уже поняли, что это не ГРМ, явная цепь. Ну, типа, может быть, успокоитель там с правой стороны. Один башмак как-то открутился, что-нибудь. Но нет. Проблема оказалась банальной, на самом деле. Вот этот натяжитель, он на таком вот демпфере вот здесь, ну, типа стойка. Мы ремень снимаем, вот я ремень скинул. И вот этот демпфер, он вот здесь вот так болтается. Потому что, когда его расслабляешь, вот так вот, звук появляется характерный. Когда его в другую сторону начинаешь натягивать,
Вот так, ну, подтянул еще побольше. Все, звук пропадает. Тоже мог знать. Уже на все подумали, чуть не приговорили тут. И ГРМ, помпу тоже, я не знаю. Ну, в итоге вот оказалась проблема банальная. Так что если у кого-то появился шум, начните сначала вот с вот этой стойки. Там внизу получается люфт. Появляется он гуляет. Типа санебок. Вот надо его сейчас что-то с ним сделать. Вырезать новый из шланга какой-нибудь. Если есть, купить другой. Натяжитель, скорее всего, под замену. Вот здесь люфт в самом демпфере. Скорее всего, он здесь и долбит. Что изолентой мотанул. Попробую, конечно, здесь тоже маленький был люфт. Основной, по-моему, здесь идет. В общем, мотанул изоленту маленько под нижний цельный блок. И звук пропал. Ну, надо все равно еще, я думаю, в самом амортизаторе есть люфт. Скорее всего, тоже скоро менять уже.